Видели поклевку? Прикольно. Сошла. Ухи. Ухи маленькие. Куда? Возьми руками. Прости меня, красивый мой. Молодец, Жека. Слабину не давай. На правый борт, понял? Наша. Будет наша. Есть. Молодец. Вот видите, лось пробегал. Пробегал лось, и достаточно крупное животное. Но не вчера и не сегодня. Старые следы уже осыпавшиеся. А мы на острове. Теперь уже лось, а рядом человек пробегал. Ну, здесь вот тоже лось бегал. Ну, тоже уже старые следы. Ну, это здесь вот уже посвежее, по-моему, следики краем. Как бы нам с ним не повстречаться. Лежит где-нибудь себе в тенечке. Посмотрим, кто здесь живет. Не так давно вода ушла отсюда.
Берег еще сырой. Лягушатник такой. Вода, наверное, горячая. На улице жарко. А меня заинтересовала вон та лужа. Там воды много, может быть, глубоко. Может, рыба там какая-нибудь в западню попала. Сейчас посмотрим. Разнотравьем пахнет как. Нет, маленькая лужа. Ну, сразу с первого заброса клевка. Не донесу я ее до обеих.